вообще. Куплю вам еды. Вот скажите, можно в такую погоду ехать куда-то вообще? В поход. Или вообще куда-нибудь еще? Вот. Ну что, Мить, как? Готовитесь? Мить, Поль, я там купил воду. Ну да, Поль, ты это выкладывай себе. Как я обещал, тебе деликатес купил. Яблоки купил. Ведь вот такие вот шараки. Я вот взял. А в чем Вот это такая штука на такое? костре жарится. Это я Ну, это взял. Дима возьмет кастрюльку, да? Нам не надо. Наверное. Потом вот лапша в кружке заваривается, и туда мясо добавляется. И плюс взял там кофе горячий, сладкий такой. Ну, это получается... Чеснок вот надо тоже взять к мясу. Можно одну эту взять, у нас просто закончился. И в пакет просто кинуть, чтобы был мыть холодильник. Зелень тоже я взял, можно отложить чуть-чуть с собой. Картошка вроде у Димы была. Но я надеюсь, что у него она. Вот я в сумку складываю в пакет. Что, одну зелень взять? Ну и хлеб потом просил ему взять, и полбулки хлеба нам. Когда вот этот пакет берем, А зачем тебе микрофон? ну, чтобы был починен на меня. Пап, смотри. Ну, сейчас я его заточу еще. Ладно. Ладно, ладно, Ладно. ладно. Давай. А зачем вы? Так а чай мы в чем будем? В кастрюльке делать? Не брать термос? Ну, маленькую термокружку я взял. Сейчас я возьму. Я возьму термокружку и твою зеленую. Кружку, термокружку. Кружка термо. Ой, положи, пожалуйста, это в холодильник. А ты сейчас пишешь? Ну, Нет, это я заточен. хочу с собой взять вместо десерта. Надо сам. Оль, а ложечки ты взяла для доширака? А что, ложками? Ну а чем ты будешь его есть? А там, наверное, есть. Ну, есть Ну мука. как есть? Нет, папа купил самые эти дешевые, там без посуды вообще. Кружки-то вы взяли, а это... Если бы ты не напомнила, мы так и не сделали. И возьми еще одну маленькую ложечку. Зачем? А что? Это тоже в пакет надо положить? Развалится. А это что такое? Я это вот сейчас пытаюсь по карманам растолкать, чтобы... Маленький рюкзак? Ну, как бы да. Место не занимать. Я бы вот это вот, например, в пакет бы переложил мясо, вскрыл упаковку. Мне кажется, это было бы практичней. Леша, нет. Ветчина. Свинина. Ням-ням. Уже хочется есть. Так, осталось это куда-нибудь пристроить. Папа, это твоей штучки? От твоей жвачки? Ну смотри, я растолкал из этого пакета. Лёш, а вот это что такое? Это не надо тебе? Это нет. Что еще? Пап, мне нужны очки Мы возьмем такие? из машины, получается, для сидения, потащишь кресло одно. Я рюкзак еще могу взять, там стульчик детям дадим. Доедем все. Нет. Нет, совсем. Я с мамой согласна. Решил большой взять, да?
всю зиму ходить вообще. Так, куда батарейку? Извините. Мы сегодня вчера на танцах, мне Олина мама, у меня здесь Аккуратно. Ты как это расположилась? Ты встань и застегни нормально. Что ты легла? Ты бы лежа. Ты не легла! Как тебе ходит? Застегиваться. Давай, давай. Слушай, а где моя другая шапка зимняя? Видимо, там все вместе. Какая? И с варежками у меня такая была. Ты сейчас бы такую шапку надела. Ну а почему нет? Да, вон она лежит. Мам, Ну, нет, в смысле, ну не такая. А какая? Это... вот такая. Вот они все тут у тебя, все что-то от меня хотят. Это же не смешная шапка? Колумбия вообще-то шапка. Пап, вот какие у тебя еще есть. Во, я их искал. Ну, Боже мой, нашел. Да. Давай, Поль. Крутяк. Супер. Спасибо, Поль. Если бы не ты, Мам, я бы сгинул в лесу. Мам, может быть, мне шарфик надевать? не надевай, или тоненькие. У тебя же там хороший воротник. Не Света, надевай. когда ты мне здесь молнию поменяешь в кармане? Смотри, я твои перчатки надену? смотри, карман уже Да вот, стегивается. у тебя нормально. Вырвано Ну, все. мне надо твои перчатки все отдавать. Я тут сама не поменяла. Да? Ну, кстати, Привет. ты сюда? Давай, я к вам положу рюкзак. Наши карты. Да. Достижение. Да я снимаю фото. Привет, дорогая. У меня работает камера или Что, нет? нашел? Нашел баночку металлическую. Папа, у меня Она работает часов камера или Ну нет? еще. Ой, нравится тебе песня? Я рулю. Блин, нормально. Кажется, нам здесь поворачивать. Поворачивай. Я не могу до поворотника. Лёш, я не приеду сама. Да, дворянская. Лёша. Почему бешеный? И почему мчится? Расстегнулся, тебе не жарко? Фу, какая грязюка. Родник. Нет. Надо проверить. Камера снимает А мама будет долго? Нападать. Да, хоть снимай. Ой, что так? Ну, давайте добьем или возьмем.
интересно. Так, кажется, приехали. Не будем вставать? В этом домике пошли. Вот здесь. Ну не, нормально. Видишь, я сейчас в одежде чувствую себя защищенным. Не прокусит. Ты как, Дим? Все, мы готовы. Молодцы. Ну все, сейчас я тебе хлеб загружу. Ну вот так делай. Давайте я перепаркую сейчас. По телефону. Ну нет, ребята бы привезли. Ну нет, давайте сначала выгрузим. Так, ну 2 спальника нам по-любому брать. Мне один На уже всякий взяла. случай вдруг будет холодно. Укрываться. Это тоже можно взять, посидеть, постелить. Мне кажется, там почему сидеть. Что с сиденьями? Кстати, Света, ты маленькое сиденье упаковала, да? А я-то думал табуретку взять. Куда я ее упаковала? Она там у тебя на балконе в вещах. В пакете в том твоем желтом. Модно. И что? Нет. Да? Да. Мне кажется, там одежда была. Никто не хочет стул взять себе нести. Митя хочет взять. Перчатки надевай сначала. Где твоя перчатка? Они у меня. Че, меня хотела напугать, и я перчатки потерял, да? Че, Мить, будешь брать сиденье? А то, может быть, там сделаем табуретки из пеньков. Давайте возьмем одно. Ну давай. Одной? Маме Свете потом подсунешь под попу. Надо А как-то может лучше придумать, то как взять? еще. Какой? Потому что оно... Давай, можно и то, и другой взять. Просто ты подумай, как его надеть на себя, плечо, да. чтобы оно у тебя... Может быть, знаешь, к рюкзаку подвесь как-нибудь. Ну, не так. Он же вот так вешает, вот так. Ну, мне еще Вот. рюкзак мешает. Ну-ка, Поль, давай вот так вот. Вы просто его неправильно надели. Вот и все. Вот так Вот удобнее. он сбоку и висит у тебя так. И давай тебе так же, или тебе удобно так? Может быть, ты вам все принесешь, а я палатку? Ну, давай. Палатка тяжелее. Как по Попробуй. ощущениям, по температуре, никто еще не стал мерзнуть? Ну, как это... Оль, да нормально Я не все. могу снять. А зачем тебе снимать? А у меня теплый варик. Нормально несешь? А то, может, я его подвешу, давай. Да, перчатки нужны. Не, у меня только кожа. Дима, а ты катаешься на коньках? Я умею. Может, нюхаешь что? Может, тебя, походу, недели 2 не выпускали из дома. Надо было хоть засечь время, сколько мы дойдем. Мить, что там с тобой? Нормально все? А я камень проиграл просто. Понятно. Проверил, все в порядке? Да, кажется. Тебе на рюкзак его повесь. Ага. Мить, как ты там со стулом справляешься? Что? Как ты со стулом справляешься? О, как так. Не очень удобно? Зато ты будешь один сидеть на нем, и можно сдавать в аренду за, например, за порцию доширака. Посидеть 30 минут на стуле.
А, она уже выключена была, да? Че, Мить, go, go, go. Митя, че телевизор с собой не взял? Отдельно вид. Здесь просто на полянке. А? Ты вешенки хочешь? Вешенки? А, с пеньков срезали, да? Ага. Ну, в принципе, можно любое дерево сейчас найти. Оу. На стволах. Вот здесь вот. Что? Она подзывается? Может, ее забрать? На ужин? Да нет, что кошка не приживается. Вот второй день, но она домой убегает. А. Можно? К своему настоящему хозяину, да, убегает. Смотри, как кошка забралась высоко. Ее, наверное, вот это вот животное загнало туда. Какое? А вот бегает, которая. Полезешь, Поль, спасать кошку? Где кошка? Я не вижу кошку. Вот высотища. Опа! Я не вижу. Я не вижу кошку. Анна, О, Митя, у тебя новая модификация переноски стула появилась. Ну, а еще ты видишь, как постепенно адаптируется мозг? можно сделать. Шею не сломай только, Мить. Этого можно сделать еще. Мы уже дофига идем. Очень много. Полина. Полин. Ой. Привал. Я вот после этого посмотрел. И там рассказывали, почему Артхаус кажется таким скучным и вообще. В научпопе в том? Да, Про артхаус рассказывали. да. Обсуждали тему, почему скучный Ну артхаус. да, почему такой трудно смотреть? Для людей, ну, большинства. Мне, например, многие вещи артхаусные достаточно интересны. Ну да, ну я имею... Но они вообще сказали то, что мозг, у него есть как бы определенное количество вот таких вот как бы картинок. Если он Ага. что-то видит, он все это сравнивает с чем-то из вот этой... Ага. из вот этих Из картинок. своей истории, своего опыта, да? Из Да, своего опыта. ну то, что Если он не видел. находит этих картинок, то он типа утомляется. Ну да, у него... Ну вот смотри. Я так понимаю, ему больше требуется энергии для того, чтобы переварить, правильно? Ну, Эти получается, образы. Да, ну он не может, если он не может найти эти образы, то он либо он начинает быстрее работать, искать еще больше этих, и только потом иногда такой мозг дает команду, что типа все можно записать, это как новый образ, Ага. то у тебя
в голове Ну, запечатлилось и все. типа обучился мозг. Да. Ага. Ну, типа новую картинку Ну-ну. нашел, которую можно как-то запихнуть. Ага. Ну, образ какой-то, не обязательно картинку, да? Да. Ага, интересно. Что это такое? Это пробовалось. Я испугался. Так и вывод какой? Он такой вот такой. Я сейчас просто в реальной жизни подхожу к какому-нибудь предмету, такой смотрю на него, и у меня значит, сразу какая-то такой образ появляется. Такой похож. Я прям чувствую, что вот это вот происходит настоящее. То есть осознаешь то, что живешь в настоящем? Нет, я осознаю в том, что все это из научпока как бы можно увидеть самому. Ну, это прикольно очень. Ну что, семейство, как самочувствие? Плохо. Поль, сколько километров прошла уже? Не знаю. Поль, 1000 метров. Уже проголодалась. Любой дороги, а там дальше не прямой уже. Ну вот туда вот так. Да, вот туда и все. Здесь уже. Может, такой камеру не стопишь вниз. Стой! Нельзя, Маш, нельзя. А то сейчас... С Митей отстали с Митей от всех. Вот Митя торопится. Упал, чуть зубы стулом не выбил себе. Что там? Все, убери, пожалуйста, камеру. А что у вас? Пойдемте. В смысле, а до чего я тогда брал? Ну там поснимать. Давайте, кто первый? Сейчас. Сколько луку. А! Я не могу! Давай, Мить, ты сможешь. Иди, камеру надо было включить. А прикинь, еще второй раз назад лезть. Мить, мне еще второй раз лезть. За камерой. Ну вот все. Преодолевая естественные препятствия. Мы почти достигли цели, побежали! Надеюсь, наши луки никто не украл. Луки-то наши. У нас есть луки, у нас есть поляна! У нас Надеюсь, есть наш еще один лук спрятанный. никто не украл. Луки-то наши. У нас есть один лук для общего Вот. использования. Один лук спрятанный. А другой И, понятно, они спрятаны, короче, нет. Да? Ну да, когда листвы нет. Вот это да. Здесь идеальное место для кемпинга, Дим. Надо здесь строить лагерь. Я предлагаю геокупол. Геокупол. Ну это же не мы мусор оставляли. О, рюкзак тут свой забыл, смотри. Я его снял, у меня сейчас облачко. Без него. Да? Вперед коси. Мы на месте. Давно здесь не были, с лета. Вот прямо тут вот? Ну, вот там. Основная проблема, которая у нас нарисовалась, нам не в чем кипятить воду. Поэтому ищем канистру. Глину. И ищем какую-нибудь банку из-под краски. Ну, я и хотел из нее печку делать вообще. Ну, придется в ней кипятить, конечно, но если она не протекает. Я же не знаю насчет герметичности, я не уверен.
Ну мы, короче, за дровами. Все, сейчас пойдем Разжигать собирать костер. дрова. Ну, где удобно, отпилишь здесь. Так, это я пока кину на пол. Ее можно было вообще оставить. Это сюда тащу. Ну да. Может быть, там что-то будет ломаться, Лех. Да я знаю, я такие тонкие ломаю. Там, кстати, есть сухой горючий, потому что... Вот, видишь, такая баночка. Я хочу из ниточки сделать. То есть сюда, чтобы веточки, и можно было вот так ставить сверху, сюда чашку, и из дырочки сделать. И она будет на вес кипячить моментально. Ну, это такие вещи. Ну да, да, да. И она будет вот такая вот походная штука. Ну, сначала она будет чайником. Ну, да, и очень сильно вес, да? Ну если в ней не будет вода выливаться, давайте так сделаем. Есть еще одна у меня такая, ты потом сделаешь. Нет, я-то сейчас хотел это все сделать. Чем еще заниматься? Да мы сделаем ее за 5 секунд в конце. Ножом порежем дырочки, да? А, вот смотри, вот такая штука для гриля. Получается, неправильно пилу, Дима, держишь. Ты согнул просто. Серьезно? Да нет. Нет? Ну что-то я смотрю, кончик Да? куда-то в бок у нее. Блин. Митя, Мить, пройди, сделай доброе дело, собери весь мусор на поляне, который ты здесь, вот на, видишь, в лес ходить не надо. Вот такие вот бутылки, сложи все в одном месте, вот где-нибудь вот Так там. можно пакет взять даже Ну, желтый. пакета большого у нас нет. А я взял. Ну вот, собирай. Я в реке набрал 2 больших вот таких пакета и отвез нам. Будете еще 4 щуки на следующий год. Все, так нормально, пап? Что, ну пойдет? Все, отлично. Слушай, прям дышки изо рта, пар такой класс. Я ни разу так не отдыхал. Покажи там, пап. Там не потухнет? Ну, температуры не хватает. Вот, Мить, второй этот. Ну давай такие клетки А, ты собираем, собираешь, перезапустим его. собирай. Я думаю, не страшно. Нет, вообще как бы греет потихоньку. Сейчас не трогай, не трогай. Надо было потоньше ветки. Ну давай, Том. Это не ломается. Это на какое-то ружье похоже. Ходить побегать. Пока ждем. Думаю, а, нет, я не смогу снять. Сейчас все подсохнет потихоньку. Сейчас еще можем веточек сухих попробовать поискать. Не, сейчас. Давно не ходила. Альтернативный путь развития Сейчас пламени. шарфики, мех, все есть. Наверное, не будет интернета, я смотрю, слушать, ничего Ну все, пошел процесс. Маш, что ты как сумасшедший? Спасай меня, ты что ты лежишь?
Я не смогу, наверное. Миш, мы сразу соберемся после этого. Соберемся быстренько. Ты возьмешь свой портфель с дзюдо, и мы поедем. Митя, есть вода? Вода, ну да, есть. Да, у меня Конечно. есть кипяточек. У меня две эти. Только осторожно, там камера. Здесь? Нет. Оль, подержи, пожалуйста. Ой, да. Это чай у тебя? Да, Окей. ну чуть-чуть. Он уже, наверное, не горячий. А какой? Ай. Ой, я не хочу холодную воду. Без сахара. Спасибо, Митя. Кинь ее на стол. Пойдем копать, Митя. Ну смотри. Наверное, вот здесь вот. У меня половина рюкзака вот эти вот дошираки занимают, вот эти кружки. Едим, просто видишь, я думаю, Там корни. Нужно их разрывать. Ой, дыму наглотался. да, в нашу сторону. По высоте нормально вроде. Единственное, тебе ее надо закрепить. Так, а может, а мне кажется, нужно найти вторую, потому что вдруг та будет ниже, и вам придется ее глубже закапывать. Я шарф не делал. И чё? Шарфом сейчас вообще теплее было. А что, ты замерз? Капюшон надень. А у меня вот какая есть. А вообще модно. И длинная. А где ты? А, они же... Ну что, собирай. И давай второй Мите пожарю еще. Вы не взяли стрелы? Ты же не копал? Не делал стрелы? Потому что нет еще кипятка. Да. Как ты его будешь заваривать? Сухой будет? Ну да. Не особо по грязи не ходи, это же вообще тут еще что ли? Да. Ну бери. Так пожарить надо тебе. Да. Ну вот так вот. И вторая вот сюда. Правда короткая, да, одноместная получится. Нет, оттуда сверху не прыгал, а с вот этой штуки ну прыгал. Не, ну ты прыгал, пап, с этой штуки-то маленькой. В речку? Я даже не помню, что папа купался. Дима точно. Марс, я не играю с тобой, мне нужно это бревно оставить. Марс, нельзя. А мне вон ту зеленой крышкой принести с кашей. Зеленой крышкой, вот это что ли? Нет, ну с кашей вот это. Ну, блин, что за Я тоже не люблю. Все боятся, а я не люблю. Не, ну а что тянуть? Можно как бы и бекон уже там на веточке подвешивать, жарить, потому что его можно прям не на обязательно углях. Это, наверное, не хватит. Перекусим, пока там все это разойдется. А вот так всякие рогатины подойдет, наверное, тоже маленький. Хочу вот эти палки туда забить, зафиксировать А чё? немножко это. Че, Мить, налить вам это, греться, да, кипяток? Марс нельзя. А где эта банка? Леша, ты ее спрятал, конечно, да? Ну вот. Митя, а чё у тебя розовые перчатки? Потому что у меня свои потерялись, и мне Полина должила. У нее две пары. Ну ладно. Я.
Хлебушек, что тебе пожарить, Поль? Мить, Поль, вы будете бутерброды? Пирог будешь свой заваривать сейчас. Давай. Готовь. Давайте. Ну вот, почти. Чай заваривают. Ну там, если да, там остатки чая. Не надо, чтобы доширак открыть. Ага, а ты как думала? Вторую надо наметить, значит. Ну, если я найду большое бревно, вот до оттуда, Да, большое бревно. вот туда прям, да? И кинуть его, и все. Вот чуть-чуть развернется. Ну, пойду Еще поищу. бы, наверное, какую-то укосину. Так надо было сделать. А зачем? Ну, чтобы устойчивость была. А, Уйди, в смысле, Марсель, уйди, козла, Марсель. типа. За чаем смотрите, ну, за водой. А как я должна смотреть? У меня Ну, тут слушайте. так нет. Да. А вот эту пленку куда? Ну тоже скинь сюда же. Ничего же не. Не, ничего. Чем мы мусор оставим? Надо чуть-чуть. Свет, вот надо сюда ее передвинуть. Решетку. Ай, блин, горячо. Давай я вот так вот уберу. Есть какая-нибудь перчатка, где Вот желтый, вот тряпка розовая. Ну, туда вставь. прям дымище на меня. Свет, осторожно. А что там, кто-то идет? Все в порядке? В принципе, что тут жарить? Или вот это мясо нужно, чтобы да, пожарить? Там что, еще кому-то надо что-то заваривать себе? Лёш, заваривать надо что-то? Кофе, может, тебе сделать? Ну, я думал, после мяса, после обеда. А, ну окей. Ну, тут такая... Леха, чайник уже отработал, правда он снизу Мы уже уже 5 раз. Протекает снизу, да? Да. Ну что, я предлагаю вскрывать бекон. Да, давайте. О, я тоже буду. Ну, конечно, сразу. Что за грязь какая-то образована? Это чай. Там был чай. Не, первый раз заварился чай, а второй раз... Там на дне, вон, Ну, видишь, черное по- вот тут. Что-то вот отсюда, короче, какая-то фигня Черная, вылазит. да? Я думаю, вообще не страшно. Я вот что, давай еще одну тарелочку, еще А где сковородка? Я чеснок там зажарю. Еще Ой, одну в этот, порцию этого консерва. сделаем. Марса, отойди от всех, не приближайся. Охраняй нас где-нибудь. Загревается. Хотели в консервной банке вскипятить воду. Банка просто не выдержала. Она, наверное, из фольги сделана. Да, она здесь еще лежала, может, 5 лет. Разложилась. Ну да. А я думал, мы на гриле будем жарить. Бекон? Ну да. Ну тогда стало, давай наши подкатим. Ну, в смысле, что... А, этот на... Нет, это на веточке можно. Да, давайте я сейчас открою. Так, что там у нас? Ну все. Это вскрыто. Держи. Марс, ты что туда бегал? Все, можно вот отсюда брать. Да ладно. Хлеб мало, да, Дим? Да я что-то думал, блин. Неужели это краска, да, оттуда? Ну да и фиг его знает, что. А где? Куда я гриб скинул? Вот в этом желтом пакете, да, там. Ой, нет. Сейчас в палатку залеземся. Накрапывает, да? Ага. Слушай, да. Где? Ай-яй. О, На воду. ну не, нормально. С сиденьем можно прям. Съел и все. Оль, ну на меня грязные, ты мне пачкаешь. Ух, это только... Переполнен, ну, мне как обычно. Так. Я бы вторую перчатку надел, Дим, твою, вот такую. Где она вот?
Где-то. Капли дождя. У тебя, наверное, в кармане, да, где-нибудь? Не сырой хоть сало, Мить? О, Дим. Я думаю, оно не может быть сырым. Ну, как бы да, но... Она падает. Палатку. Попробуй грибок. А, это шампиньон? Нет, это рядовка, которая... Давай, стендап. Чесночок. Wake up. Ну, ты что, ногу отсидела, что ли? Давай я еще. Там бекон не сгорит? Ну, уже наоборот, он сама. Вообще, вот это в костер пойдет? Поль, ну, в принципе, можно кинуть. Только ты ее, знаешь, так, посильней. Вот так, раз, чтобы она там сразу сгорела и все. Давайте его. Я хочу тут чеснок. На, куда тебе его? А вот, давай он Бери туда. тарелку с лапшой, садись сюда, и тебе сейчас все сгрузим. Настя, там слишком большая температура. Надо от угля. Неправильно ты сделал, Спаник. Поодиночке спать всегда холоднее. Вам нужно было их состегнуть в одно большое одеяло и вдвоем там быть внутри. Ну и сделай. Марс, отойди от стола. Уйди. Уйди, уйди, уйди. А, эти огурцы вы сами солили? О, слушай, ну с тарелками эта тема, конечно, вы замутили. Короче, я понял, чего мне лично не хватает своей этой. Походу. Да. Да, в рюкзаке. И все это должно быть. Не Сейчас. знаю, что насчет них, но... Леш, вот это еще добавляй. Ну, кстати, здесь... Ой, смотри, Блин. Я в этот момент, Диман, короче, мне сразу дым бы просто в сказал, глаза. Диман, сказал бы, что не понравился бекон, и все, что выкидывать, я бы съел. А вот тот достать хочешь? Или... Да, и, ну, в принципе, сейчас еще шницель будем жарить. Чтобы над земли не было холодно. Да еще пока нормально. Ну, не прям уж не тепло, но и нет такого экстрима. Можно не переживать. Ну, готов, да? Так, 14:20. Слушайте, скоро будет Часа полтора и темнеть. Да. кончится веселье. Потом Митя, ой, мисс Поля тоже начинает. Когда домой? Еще чуть-чуть. Хотя воду можно эту не кипятить, в У принципе. тебя как бы ты его лучше бы лёг. Дима, что тут? Она, видишь, кипит. Прям жестко кипит. Это, наверное, как йог. Блин, Диман, Я опять смотрю. Ну, она не успела. Нет, не успела? Просто мокрая, да. Спасибо, ты. Она горячая, Диман! Она даже не успела, по-моему, питаться во вторую перчатку. Дорогой, ну теперь только до кофе уж, давай, донеси-ка. Вот откуда-то вылетают вот эти черные стойки. Ага. Вот мне, давай, мне, Федя. можно взять? Дим, ну ставьте кипяточек на кофе себе, чтобы Значит, воды попить. кайфануть. Ну, даже кружку не брали. Ну, по походу вообще. Так вот, можно ополоснуть и налить сюда. Сейчас Ну, ладно. розовое. Свет, ну ты мне здесь портишь картину. Сори. Леха это. Один, Да. один на реке. Я вас вырежу потом из видео. Я иногда смотрю про рыбалку. Типа Есть соло adventure. там. Да, такие. Ага. Романтика. На природе. Ну вот, Дим, жир Все, я там тогда сейчас полосную водой. На перчатки тебе что-то там сковал у тебя. Да нормально. Ну, конечно. Что-то у них как-то там... Мить, получилось у вас одеяло сделать? Нет? Такая маленькая. Молодцы. Полина рисует папу с закрытыми глазами. Посмотрите, какая красивая у меня получилась мама. Полина, подними голову.
И вот папа. Вначале. Давай, закрывай глаза. Продолжаем. Мы тут в палатке. Полина рисует. Полина, с закрытыми глазами можешь чуть-чуть подняться, чтобы я сфоткал? Вот, смотрите. Какой получается красивый папа. Но мы не будем смеяться, потому что к тому же Полина сейчас нормально получается. Извините. О, нифига ты замутила. Офигеть. А я не знаю, что еще такое можно было взять, чтобы прям вообще чересчур было. Мороженое. Молочный коктейль. Просто и сникерс. Молочный коктейль. Это творог без сахара с изюмом и чуть-чуть ряженым. Я тут вот, Настя говорила про вот эту женщину, которая косту-то они пасут, у них там, ну, штук там 10, 12, я не знаю сколько. Ну, такое маленькое стадо, они гуляют по 2 раза в день с ними. Для того, чтобы они давали нормальное молоко. Там, короче, в 2 раза больше молока, если... Гулять с ними. Да, если не привязывать. И что там? И она меня угощала вот этим сыром, там, молоком козьим. Я говорю, ну приготовьте мне килограмм. Сыра куплю, типа, Она да? говорит, блин, ну он дорогой, тебе так типа угощу, но он тебе не в карман. Сразу, да. Ага. 500 рублей, короче. Ничего Ну себе. это же деликатес китайский. А молоко 100 рублей литр. Я попробовал, оно оно ничем не отличилось. А коровье? Да, от коровьего. Я к ней домой зашел, она там у них все показала. Говорит, заводите козу там. Так, ну все готово. Я знаю, что маленьким детям дают там. И у кого, Трёхнёжные например, не перчатки. Сейчас, Дима, дам. коровьего молока. Снимай. Оно какое-то лечебное, по-моему. Че, Лёх, канал будет у тебя? Канал, не канал. Ну какие-то видосики. Залив точно будет. Это чайник. Чайник-то вообще бомбический. В Ленинграде, наверное, в блокаду такие чайники были. Любому. Если было вообще на чем воду кипятить. В принципе, ее можно использовать еще. Она не испортилась. Уток видела. Кого? Уток. А еще с рекой. Ох, Дима, надо охоту на уток. Откройте мне? Да, надо бы. А то я вам сейчас сапоги воды налью. Смотри. Ну, вот только линзами лапайте. Что у вас там, кача классная? Розовый мох. Закрытыми глазами рисуют. Да? Столько цветов имеет. А Вот еще как. Полину фоткаем. Горячий, нет? Нет, тепленький. О, все-таки кайф. Вообще. И дождик такой в меру, какой должен быть, знаешь, а мог бы лупить же сейчас, правильно? Ну, сейчас, когда домой пойдем, просто у огня Может, не щас волнуй, да? сидим. Мы Вроде сейчас пойдем, и мы будем шевелиться. Мы быстрым шагом пойдем. Ой, мне вообще вот тут хорошо около огня. Мне кажется, я могу 3 часа просидеть. Дорогой, в следующий раз только с Только вином. кто-то, да, только Только кто-то с должен вином. дрова подносить еще. Кстати, дрова-то долго горят. Или я, наверное, зря подкидываю, да? Да, не надо. Прости, что у тебя здесь нет мест. Все, Мить, оставим вас ночевать здесь? Да. Надь! Надь! Закрывай. Далеко не уходи, я тебя позову. Так, дождик заряжает потихоньку. Значит, Дима, твои прогнозы сбывались, да? Хочешь что-то? Есть.
Да ладно тебе. А потом вклею, короче, ты сама вытащил. потом фотошоп, там все нормально. Слушай, ну надо, Дим, постарайся. Да нет, в одно и то же место. Ага. Прикол ради. Не знаю, экстремальные виды спорта в таком возрасте уже как-то... Да ладно, в таком возрасте. Я Мне понимаю, кажется, у тебя 5 детей было, да еще. Когда все-таки есть дети, вот это уже начинается. Я не знаю, регенерация все равно. Выделение вот этого гормона там, всего такого. Ой, я вон общалась с Иринкой русских, они там костюмчики купили, ждут сезон. Причем у них вот Полинка тоже катается. Дочь. Вот сюда вот ставь. Опять что ли будешь пить кофе? Потому что я все выпила. Вот, самая бесполезная вещь в походе оказалась. Да. Я ее взял просто потому, что побоялся, что специй нет, типа. Она у нас в холодильнике лежала, или ты купил? Нет, купил. Нет, не на камеру, просто для атмосферы. Залезть к детям туда, но мне кажется, там холодно. А есть какой-нибудь пакетик, дорогая? Найди мне пакетик, чтобы я мог камеру купить. Так, а мне надо что, Лёша, к тебе в этот рюкзак сложить. О, оставь. какие угли, аж жалко, слушай. Дима, у тебя, да, перчатки? А, нет? Антипригарные перчатки, Дима, у тебя? А? Да. Уже впрягается, да? Ты тащил, у тебя было... Пожалуйста, вот возьми это и пытайся записать это вот в это. Пожалуйста, да это не убивается. Тоже лег. Туда смотри. Давай. Дети, смотрите. Полька, это, будь От ветки отскочит и на палатку. В принципе, может. Два. Мик, ты... Я оглох. Память кончилась. Говорит, что дальше? Дальше надо. Вытаскивать пруты. Мик, да В ты этот каком вытащи. порядке? Мик, ну вытащи этот. Ну ты ладно, все по углам взяли, ты пошел помогать. Так, и куда тянем? На тебя? Погнали? Все готовы? Камеру не стоит. Ну вот, я надеваю, вот я на плечо. Там нет, да, по пути? А где дерево? Ну кто, да, хотел дойти до него? Помнишь, Лёх, мы ели? Ну пойдем, сейчас дойдем. Нет лохов. Лохов нет. А вот какой. Какая плохая. Какая осень? Черная. Слегка. Вообще кайф. Мне кажется, или в этом А кто это завыл? Поль, ты что ли? Мне кажется, или в этом году не было золотой осени. Ну почему? Говногриб, Лёх. Идем. Сейчас посмотрим. Гриб растет из коровьей какашки, лепешки. Вот говногриб, Диман сказал, называется. Говногриб обыкновенный. Мама, смотри. Это говно. Есть ложный говногриб. Он ядовитый? Не, ядовитые тоже бывают говногрибы. Я засыпаюсь. Мне что, удалось?
Витя с табуреткой на шее по лесу ходит. Потом лезть. Витя, ты фрик вообще ненормальный. Фрик ты ненормальный. Ну фрик. Крик? Фрик, фрик. Ну crazy person. Ну вот кто-то тут как цвета какашки, кто-то бегает. Козы? Ну, не знаю. Я чувствую такой сейчас. Такую пустоту как бы в голове. Ни о чем не думаю. Вон там лошадка. Марк, ко мне. Ко мне, ко мне, ко мне. Марк, ко мне. Марцелий, сюда. Марсель. Ну, он бежит, снимай его. Конь бежит. Давай, давай, скорей, скорей. Сидеть, сидеть. Сидеть. Сидеть не хочет, ну ладно. А можно камушек кинуть? Да.